Да. Ани Клаб. И сегодня мы идем уже И я. с моей Подружкой. вот двора. И так что мы сейчас идем к Кире на экстремальные качели. И пока мы идем, нам очень скучно, и мы решили снять свисток челлендж. Да, этот челлендж заключается в том, что вот у Ани есть свисток. Который будет птица. Да, и я буду Ане задавать вопросы. А если она, например, Согласна, то я вот так делаю. 2 раза, а если нет, то... А потом, может быть, мы и на мой такой челлендж снимем. Давайте сначала начнем с Ани. Давай, первый вопрос. Давай, свисток Уточняй. Давай, свисток сначала засунь. Ты любишь собачек? Запомните, 2 раза это значит да, а 1 нет. Так, следующий вопрос. Какой же тебе вопрос задать? Какой твой любимый урок? Если математика, то свистни 1 раз, а если русский, то 2. Стоп, это сколько было? Ой, солнце, солнце, сколько это было разов? 1, значит русский. Ой, математика. Ага. Математика, значит, да? Какой твой любимый цвет? Если красный, то 1 раз, а если фиолетовый, то 2. Это значит, что ей 2 нравятся цвета. Оба одинаковые, а свисток у нее все-таки красный. Ты бы попался. Следующий вопрос. Что ты там показываешь? Пушкинская. О, мы, кажется, уже подходим. Ладно, давай еще тебе вопросики какие позадавать. Последний вопрос для тебя. Я не могу придумать. Любишь ли ты ходить в школу? Нет? Аня не любит ходить в школу. А еще один вопрос. Ходишь ли ты в музыкалку, в школу музыкальную? Да. Если вы не знали, Аня ходит в музыкальную школу. Следующий. Теперь у меня будут. Я буду теперь вопросы. Как бы. Сейчас я буду. Теперь я.